страх. Он рождается молча, не в криках, не в фразах, тихо. Мягкий, липкий, бессрочный, ватой бесформенной жмыхом. Жив, но душа в морге, стала как будто бумажной. Долго ли еще? Долго? Страшно, страшно, страшно. Нет ни земли, ни неба. Криво упал не в попад. Мне бы добраться, мне бы. Град, град, град. Все без воды и света. Гнутся часы, как жесть. Там, говорят, нас нету. Люди, смотрите, мы есть. И на обломках рваных войной предназначено высечь. Братья мои, горловчане, 210 тысяч. Мы живые и мертвые, сбежавшие и воюющие. Строптивая кровь аортами пенится морем бушующим. Слезы в глазах замерзшие, заматеревшие телом. Убиты, в землю вросшие, выжившие под прицелом. Растерзанных и разорванных, разбитых, поломанных, выжженных, зажатых в предсмертных стонах. Сколько же нас не выжило, сколько погибло наших. Сердце болит в отчаянии. Люди, помните павших. Эта минута молчания.